Всем привет! С вами, как всегда, я. И снова на заднем плане гитара. Значит, сегодня будет музыка, но песня сегодня необычная, такая энергичная, веселая и еще другие прилагательные к ней. В общем, что хочу еще сказать. Напишите в комментарии, какую песню вы хотели бы услышать в моем исполнении. То, что мой запас песен уже кончается, и то в основном это кино. Но там есть парочку песен Короля и Шута, но в общем. Пишите в комментарии, мне будет интересно почитать. Лайкайте, комментируйте, подписывайтесь. Подписывайтесь. И наслаждайтесь, хотя я не могу свою игру назвать супер классной. Ну, в общем, слушаем. Вот она. Что ж, группа кино «Стук». Вот так. Колес мне послышится слово. Прощай, но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «дверь». Но странный стук зовет в дорогу. А может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «дверь». О, все. Доиграл. Это одна из моих любимых песен.
такие веселые, энергичные. Но она третья по счету. На первом месте у меня «Перемен», группа «Крови». И вот третья «Стук». Песни веселые, хотя группа «Кино» иногда и писала такие грустные, наподобие... Да какие, ну, что только стоит. Спокойная ночь такая, спокойная. Тавтология. Девушка больна, но она веселенькая, это типа грустная. Уже говорил в том видосе. Ну, в общем, что я могу еще сказать? Подписывайтесь. Всем буду рад. Слушайте мои песни, мое исполнение. И пишите в комментарии, какие хотите песни от меня услышать. Я обращу внимание. Постараюсь выучить для вас. И порадую вас еще больше. Хотя, не знаю, радую я вас или нет. Все.